Корейцы помешаны на всем экологичном, у них даже пакеты для продуктов сделаны из бамбука, поэтому я давно хотела попробовать эко-порошок для стирки. Во-первых, меня привлекла форма, не надо носить тяжелые порошки или гели, не надо отдельно выбирать порошок, кондиционер, отбеливатель, все это есть в одной такой салфетке, и в итоге реально получается дешевле. Не надо отдельно покупать детский порошок, подходит аллергикам, отлично отстирывает даже в холодной воде и при ручной стирке даже. В чем еще инновационность? Салфетки не разрушают волокна ткани, значит, одежда дольше будет выглядеть как новая. А еще после стирки на ткани образуется полимерная пленка, которая предотвращает повторное загрязнение, то есть одежда меньше будет пачкаться. Еще у салфеток есть эффект антистатика, так что получается 4 в одном. Кстати, подходит для всех типов тканей, и более того, стирать можно вместе. О своих экспериментах с пятнами от ягод расскажу в следующем своем ролике.